Глава Башкортостана Ради Хабиров в рабочей поездке по Илишевскому району. Илишевский район находится на северо-западе региона и граничит с Чекмагушевским, Тюртюлинским, Краснокамским, Бакалинским районами Башкортостана и Актанышским районом Республики Татарстан. Первый объект рабочей поездки Ради Хабирова по Илишевскому району – спортивно-культурный центр в селе Карабашево. Детский сад у нас построен по программе устойчивого развития сельских территорий при поддержке Министерства сельского хозяйства. Детский сад у нас рассчитан на 50 детей, на 50 мест. 50, а вот если когда заполнять, сколько еще? Еще человек 10 Еще добавить? 10-15 вполне можно, да. Здесь у нас две группы. Вот с левой стороны у нас получается старшая группа, а там младшая группа. Давайте пройдемте. Здесь у нас уже медицинский блок, процедурный кабинет. Это обязательно. Здесь медсестра приходящая или постоянно? Здесь мы договор Центральной районной больницы, и у нас по совместительству работает фельдшер. Фельдшер? Фельдшер? Местный фельдшер? Да, скоро временем получим и лицензию на медицинский кабинет, тогда у нас все процедуры уже будут проходить здесь. Здорово. Здесь уже наши малыши, также на 25 мест. До скольки часов они здесь? До 6. До 6 Да, вечера. до 6. А здесь уже зеленый цвет. Да, здесь другой свет, чтобы они отличались. Здравствуйте. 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 Наши. Серьезные все такие. Первый день. Ну понятно. Они, наверное, Со старого садика они сегодня сюда перешли. да, но здесь это очень больше нравится. Мы принимаем с утра, то есть есть вся необходимая информация для родителей, имеется меню ежедневное тоже, родители могут ознакомиться. А что в меню? А тут все есть. В принципе, обед, завтрак и полдник с блинами, да. Мясо есть, плов из курицы. А молоко? Молоко, чай сладкий с молоком. Бутерброд с маслом. Это наши повара. На полдник идем блины готовите, да? Здесь вот у нас горячий цех, а дальше давайте вот сюда тоже пройдем. Здесь у нас как раз по Санпину. А вы в штате, садика, да, получается? Здесь и готовите, поэтому... У нас все... Ну да, ну, наверное, и правильно. Мы в районе, получается, у нас аутсорсинговой организации нет, она условная. И везде мы кушать готовим сами. Более того, сами выращиваем. И свеклу, морковь, капусту, лук, картошку. Намного дешевле становится. И конкуренция у нас вот такого рода получается. Другим альтернативным организациям. И дети с каникулы готовят себе продукты. Даже витамины какие. Да, можем, нужно попробовать. Да, получается, салатик, суп, плов. Это вот на обед было. На полдник будет блины. Блин, Чай с молоком, сладкие. все съедают, нет? Здесь хотелось бы тоже вот ознакомить отдельные цеха. Это мясо-рыбный цех. Дальше комната уборочного инвентаря. Да, здесь одну треть занимает площади пищеблока, что ли? Это требования ГОСТовские? Да, более 40%. Вот именно вот эти цеха не должны быть оснащенные. Яйцо отдельно, мясо отдельно, овощи отдельно. Комната для персонала. Далее здесь у нас имеется овощной цех первичной обработки, кладовая сухих продукций, кладовая овощей. Везде есть холодильники. Ну вот здесь у нас уже универсальный зал, то есть здесь получается одновременно мы проводим занятия по музыке. Утренники, да? Да, и как бы спортивный зал также. Это уже наша старшая группа. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте! Мы рады приветствовать вас! Как много светлых улыбок мы видим на лицах сейчас! Открытие сада – это праздник! Это большое торжество! Это день, когда гостей так много! И всюду радость, счастье и тепло!
красивые. Давайте сфотографируем Идите себя. тоже, Девочки, сотрудники, идемте идите. сюда. Здесь, сюда, шарами. Сюда. Все. Дальше. Это пойди пацанов так постригли. Застегнитесь, пожалуйста, потому что женская половина Башкортостана точно ругает нас бесконечно за то, что вы ходите без головного убора. Мы же здоровы. Ну, мороз на улице. Раф Фарич, садик такой необычный, достаточно красивый, яркий. Очень красивый. Очень красивый проект. Проект наш сейчас получается. Проект Так? наш, Ради Фарич, Проект, но да, мы вот. его по второму кругу привязали уже проще, потому что мы один круг прошли. Вы уже знаете Геология, все недостатки, знаете, да. Ага. И в этом объекте мы уже все недостатки устранили. И вот этот объект точно такой же, но здесь функционал изменили. Но здесь вот спортивный досуговый центр получается. Он и спортивный, он и культурный. В том объекте Широкулево у нас вот сбоку фельдшерско-акушерский пункт. А так как у нас в этой деревне есть фельдшерско-акушерский пункт, мы администрацию сельского поселения именно в эту площадь, чтобы он здесь и народ принимал, и осваивал, и чтобы хозяйничал. Раф Фарич, а в чем особенности садика? Что это такое за пропорциональное финансирование? Здесь особенность в чем, что это в рамках программы, федеральной программы комплекса развития сельских территорий. То сейчас, над чем мы сейчас работаем, мы много заявок. Мы же сейчас вот, когда в этот созыв подали заявки, наверное, тоже подавали, да? Все Мы, подали, всё Фарич. подали. Максимально, видимо, наш район подал. Ну вот пока на данный момент нам подтверждают, вроде где-то почти около 2 миллиардов некоторые районы прошли. Но там просто денег, там же объявлялось, что будет денег больше. Вот. Если сейчас бюджет как бы увеличит эту часть. То есть особенность в чем? Это федеральная программа на условиях софинансирования. Федеральные деньги, республиканские деньги, деньги предприятий и вот самое главное комплексность. И республики здесь, деньги еще, да? Да, то есть здесь и водоподведение, и участки выделяются под строительство, видите, и детские садики, и, соответственно, культурно-спортивный центр. То есть так, как и должно быть, все вместе. Это же для взрослых, да, получается здесь? То есть Здесь абсолютно для всё. взрослых И уже. И взрослых, для детей, и и дети, для, да. и для взрослых. Специально вот эта табличка вот обязательная. У нас сегодня в нашей новой сельской библиотеке проходит мастер-класс. Мы изготавливаем такие вот развивающие книжки-игрушки. Они специально для наших будущих воспитанников. Формат библиотеки по-другому преподнесли, потому что Широкулево он другой. Просто библиотека, там стоят столы. И вот небольшое книгохранилище. А здесь уже чуть отодвинули стену, получается. Здесь получился вот такой актовый зал и более благоприятная обстановка с книжными интернет полками. здесь проведен, Интернет есть. нормальный, Да, хороший конечно, интернет, конечно. да, все, то есть возможность есть тоже заходить. Да, конечно. Вот у нас есть как раз таки библиошкола, специальный портал, благодаря которому у ребят еще появляется возможность не только с бумажными носителями иметь дело, но еще и обязательно электронные книги тоже. Ну, бумажные. Мы бы В наше хотели вам время даже, я думаю, лучше уж пусть вас бумажные. показать именно по этому направлению. Спасибо, до свидания, ребята. До свидания. До свидания. Это тоже материал библиотеки, преподаватель наш Владимир Радисович. На сегодняшний день я обучаю компьютерной грамотности. Самое главное, чтобы дети могли обучить презентации, надо сначала сделать анимации, красиво оформить дизайн, и стиль и прочее. Так скажем, Скоро может их научить тому, куда не надо лазить. да, именно так. У нас для этого есть информационные библиотеки. Ага. Вот. Все-таки в интернете много и полезного содержится, но содержится и много вредного. Поэтому им надо объяснять, что есть явно вещи, которые направлены против их здоровья, против их жизни направлены, против жизни их близких. Очень много опасностей здесь стоится. Это не потому, что я вот какой-то там старорежимный человек. Они просто должны это понимать. Да, они Это понимают. огромные возможности, интернет огромные возможности вот так им смотреть, развиваться, получать знания практически со всего мира. Ну, вот,
и этим опасностям надо тоже аккуратненько им подсказывать. Предлагаю в сторону сельского совета пройти. Спортзал. Потом. Специально оставили дверь для того, чтобы глава сельского поселения смог выходить, проводить большие крупные занятия. И основной вход получается с этой стороны. Это вот Это управляющий делами Газиева Алина Тимирказовна. Стаж работы у меня в администрации вообще 9 лет, а управляющий делами я работаю 3 года. Вот у вас сколько деревень в вашем сельсовете? Три деревни: Новокуптово, Иштиряково и Центральный село Корова. 1510 человек. 1510 человек. Да. Вы председатель сельского Да. совета. У вас сколько депутатов? У меня 10 депутатов. 10, да? 10 депутатов, да. А штат какой здесь сельсовет? Штат у меня 4 работника. Так, я водитель, это штат, в смысле муниципальных работников 4, управделами, землестроители есть, налоговый инспектор есть и глава сельского поселения. Есть дополнительный штат водителей есть по ремонту обслуживающие и техработник полставки. Это техработник. Да, техработник. Да. Ну, здесь условия, конечно, очень хорошие. Очень. Землестроитель. Здравствуйте. А что заканчивали? Я педагогический колледж. Потом переучились, наверное, Да, землестроители. да. Курсы там Да. прошли, да, наверное. Сколько работаете? 3 года работаю. 2 года, да. И инспектор по налогам у вас. Инспектор по налогам. На резину. Здесь помещение глава сельского поселения. Это идеальный случай, когда вот главе сельского поселения вот такое оснащение, вот такой кабинет, вот такая мебель, благодаря вот Министерству сельского хозяйства и правительству Республики Башкортостан. Здесь и интернет есть, все у нас. Скажем, я, конечно, работаю. Вплоть до холодильника есть. Вплоть до холодильника есть. Да. Ну, конечно, вот как правильно. Это идеальный случай, конечно. Я видел, знаете, в каких-то условиях сидят. Да. Спасибо вам, что мы вам помогли нам. Да. Это, да, универсальный спортивный зал. Секции есть? Вот все спортивное оснащение тоже в рамках этой программы приобретено. А здесь уже в штате, наверное, этого центра уже тренер. Значит, вот мы пригласили семью, они из Карабашева, вот семья Гадулиных. Супруга и супруг. Они Вы будут, здесь работаете, штат их взяли, живут в деревне здесь. Здорово. Соответственно, вдвоем будут заниматься. Высший педагогический. И у вас тоже, да? Да. Ну понятно, как раз это ваша вся история. Здорово. Что здесь будет? Какие секции? Волейбол обязательно. Волейбол. Хотим еще баскетбол, то есть есть современные. Сейчас все. Разные ворота можно поставить. Футбольные. Есть. Нет, футбол не будем, потому что зал маленький, все жалко, и зал маленький. Тут стандартный для баскетбола, для волейбола. Крэш, для настольного тенниса есть 2 стола, настольный теннис и тренажерный зал еще есть у нас. То есть они, бабушки сидят, они, это вот наши активисты, они ваши ходят, активисты, да, они ходят. Это и актив, и руководство, и советники. Да. Они будут ходить. Красиво. Идемте дальше, мы показываем объект. Айдагас. Мы хотели показать то, что объект он универсальный. Здесь место есть и для художественной самодеятельности. Здесь они заниматься. Да. Здесь получается вот, тренажерный и под них склад такой своеобразный. Можно стулья вынести, совещание проводить? Летом в футбол здесь можно играть или нет? Нет. Нет, это только Только под них. Если мы сможем резиновое покрытие дальше уже за наш счет сделать, получится вот так. Где у вас ближайший лед? В Чекмагуше, да? Или у вас свой ледовый есть? Чекмагушево. У нас своего нет. Да, нет. Так, Таныш есть. Либо вот Таныш, либо вот Да. Чекмагушево, да? Да.
Салават Юлаев. Тренер Янгир Сальфир Юрьевич. Вот так. Да, тренер Дюша номер 1. А вы тоже, то есть тренер в спортивной школе? Да. 2008 года работаете. А чьим льдом пользуетесь? Бактаныш? Давай быстро. Бактаныш, Чекмагуш ездит? Чекмагуш ездим. Собирай команду, иди собирай команду. Давайте, да, пускай всех пускает. Давайте все сфоткаем, ребят. А тот вариант, он в разы дороже получается. Значит, идемте сзади. Смотри сюда. Давай, У нас в Яркеве только 3. И в каждом населенном пункте. Центральные усадьбы. Вот такие делаете или разные? Вообще, это, из таких у нас 3-4. Остальные деревянные сами колотим, заливаем. Так, хорошо. Спасибо. Спасибо, ребят. Удачи. Спасибо. А формы-то кто им приобретает, интересно? Наверное, сами. Район. А кто Мы едем в спортсмены? Чекмагуш, там как без формы. Ну, это уже не Едем соседям. Это и школьники, и не школьники, или школьники? Только школьники. Это вот детские. У них в каждом населенном пункте, они говорят, вот коробку сделали. Да. У нас же зима долгая. Вот считайте, что ноябрь они уже играют, да? Эти Да. 3 месяца С ноября зимы, начинаем. еще играет. Ну и март играет. Да? 8 марта закрываем сезон. Обычно. Где-то 8 марта. Рафич, Да. ну вот впечатлило? Очень впечатлило. Ахмат. Рахмат, спасибо. А вот что надо сделать, чтобы в других местах такие появлялись Чтобы другие комплексы? главы также активно занимались развитием своей территории, искали источники финансирования, участвовали во всех программах. Я об этом каждому главе постоянно говорю. Ради Хабиров едет дальше, в село Старокуктово Илишевского района. Там строится молочный комплекс на 1600 голов. Также мы выполняем, значит, другие работы, спортивные сооружения тоже. Человек вообще работает на предприятии? Ну, Большое предприятие. летом мы доходим до 140. А Там постоянно... что вы и бетон сами делаете? Да. Бетон тоже от БЗ них есть, да, свой, да? свой ПМТП. Он поэтому везет. В этом году какой объем бетона здесь положили? Вот на этот объем мы 3000 километров бетона положили. Вот 3 объекта, значит... То есть вы основной подрядчик, да? Да, основной подрядчик, да. Вы, в общем, деньги никому на сторону Не хотим, да. И Илиш-Агромонтаж тоже, все металлические изделия тоже его. Тоже Илишевские предприятия. Все здесь. Поилки, групповые вот эти все разделители, кормовые столы, тоже все. Надо не решить. Технология позволяет строить круглый год. Вот мы заготовили вот основание, фундамент вот следующего здания. То есть мы в зимний период будем заниматься монтажом. Сколько таких у вас ферм должно поставить? 6. 6 А вот на субсидирование на закупку скота вот, Тоже получили. Тоже хозяйство. ну, то есть я Все, говорю, нет, все, что обговорили, Положено получили. на инвестиции, все получило хозяйство. Все получили. Более того, оно, участвуя в этом проекте, получило и кредиты с наименьшей процентной ставкой до 3%. Вот этот статус тоже очень сильно вы помог. пройдите тоже всю дорожку, если хотите. Проходите, давайте ко мне, наверное, для начала. И самый молодой руководитель нашего района, один из них. Заемные средства тоже будут. Да, какая-то сейчас, наверное, все равно свои средства надо будет вкладывать. Обговоренность есть ВТБ, обговоренность есть Россельхозбанком. Тогда вот, когда поймете, какой банк, чтобы сразу сидел банк, он при мне кивнул, что все делать. Ну, вот как вот с ними надо собраться здесь. Готовьте тогда. Успеете в декабре, давайте в декабре. Не успеете, давайте в январе. Приходите ко мне, ладно, чтобы посмотреть. А сколько уже голов скота завезли? Здесь уже 300-400 голов скота, 160 доится. Вот. Здесь мы выпускаем просто первотелки. Молоко куда сдаете? Молоко сдаем Белебейский магазин. Белебейский, да? Напрямую. Да. А это до Белебея это дальше получается? А Порядка 220 220 километров. Да, Они очень сами приезжают, машина приезжает, просто забирает молоко. А если вот мы в Чекмагуше запустимся и все нормально будет, вам поближе будет, нет? Ну, поближе, ну... Политики в районе, у кого дороже, туда и сдают. Я не вмешиваюсь. Надо будет, будем возить и... За 200, за 400 километров. Подороже Политика покупает, такая. да. Кто больше предложит? Понятно. Это тангоохладитель, компрессорная. Соответственно, здесь молоко охлаждается. Это бытовая комната, где отдыхают, чай пьют работники.
Дальше получается осеменаторская. Здесь техник-осеменатор занимается. Он осеменяет коров, выявляет в охоте. Здесь вот единственное не Мада и не Лишева, это вот доильный зал Израиль. Афимиль. 2 на 24, то есть 48 голов. Они пока вот доют на одной стороне, потом выйдут на полную мощность, начнут доить, получается, с двух сторон. Просим пройти вот туда машинную. У нас датчики есть, корова приходит, допустим, у нее мастит, программа не дает дойку включать, говорит, что корова с маститом. Или антибиотик, допустим, корова получает лечение, то тоже предупреждает, не позволяет доить в общую линию. Уникальная программа, которая заставляет животноводов работать. Да. Не металл просто, а они заставляют. Вот уникальность покажи, пожалуйста, нам. Сколько коров, как они доются, сколько килограммов. На сегодняшний день у нас имеется, мы Можно доим выводить на экран. 162 коровы доим. Вот самая максимальная корова у нас на сегодняшний день дала вот 36,7 литров. Но минимальная вот это 4,7, потому что она у нас еще 3-4 дня только это дуется. Раздаивается, да, только. Эта программа заранее определяет заболеваемость коров, она нам туда передает. Мы уже знаем. Вплоть до настроения корова определяет. Она не поела, она молоко меньше дала, снижение пошло, уже выводит на экран. Ну и как повышаете настроение? Больше доим именно на эту корову начинают обращать внимание. Вот я сам тут, я осеменатором работаю. Вот, но даже время показывает, когда надо осеменять. Точное время, да. Во сколько нужно вот эту корову осеменить? С 2:30 до 2:30. Корову отодвинуть, осеменить и вопрос решить. Отсортировать. Отсортировать, тут ставится сортировочное все. После дойки отсортируем. А материал семенной какой, где получаете? Мы в Башпринт-сервисе работаем. Просто закупаете да. и все, да? По-другому сейчас вот невозможно, наверное, только вот современные. Да, только современные. Да, Во всех отраслях только. Здесь и ветеринарный врач растениеводстве, и работает. животноводстве. Вот. Иначе конкурентом не будешь, да? Да. А вот я просто не знаю, вот на закупку оборудования субсидирование было? Есть, какое? да. Есть Было, субсидия, да. Было, то есть вы Доильный зал получили? 53 миллиона, вот стоимость была его. Это субсидируется. 8,5 миллионов субсидий. Ну, хорошо, Да. конечно, Субсидируется. хорошо, да. Вот. А вот и коровы. Черно-пестрая, галстинизированная. Да? Это галштинская, да? Не полна чистокровная, не там процент крови определяет, но это ближе к 100%. Ну все равно, да. Да? Это уже будет идеалисту. Сегодня 21 килограмм молока на каждую корову идет. Немножко испугались. Здесь нетели, здесь уже дойные первотелки. Полнорационный монокорм на кормовых столах, Владимир Ильич. А корм покупаете или сами будете? Премиксы покупаем, а комбикорма сами делаем. Своего зерна. У вас земли пахот, наверное, тоже уже есть, да? Да. У нас почти 12 тысяч. 12 тысяч. Вы крупнейший, да, Да. 12 Самый большой, наверное, да? Самое большое хозяйство по земле и по объему продукции. Уникальность здесь и то, что маты, специальные маты для... Разные технологии есть содержание скота. Именно здесь взяли мягкие вот такие маты. Подогреваемая вода и дельтаскреперная система удаления навоза. Она вот как часто? Она раз в сутки или По как? таймеру. По таймеру. По таймеру. Через каждый Автомат включает, Да. да? Начинается. Здесь вы спрашивали вот воздуховывода. Они А вот автоматически. температурный режим есть вот такой вот. Более того, они шторы открывают. Приток с окон получается, выход оттуда получается. Он постоянно крутится, высасывает. За счет разницы температуры вращается. Минус 10 градусов все окна открыты. А почему? Погода, ну, то есть температура должна быть вот такой. Зимой никаких проблем, лето проблем. Летом проблема. Летом проблем. Жарко. Да. Да. Поэтому будем устанавливать вентилятор. Радфович, а вы сказали про субсидии. Субсидии из бюджета республики или федеральные? Есть и федеральные, есть и из бюджета республики. Тут такая разные программы. Я же говорил, то, что касается поддержки аграрного производства, у нас программ много. Есть и федеральные, и республиканские. Вот. А помните, я говорил, что есть у нас отрасли, где нету никакой. Ну, например, там поддержка легкой промышленности, там слабые программы. Вот мы сейчас готовим программу поддержки легкой промышленности. Республиканская. Да. Ага.